Обычный день уборщицы в Америке. Вместо будильника, как по расписанию, в 6 утра меня будет Собакин. Выходим на прогулку, затем собираюсь и еду на уборку дома, захватив с собой все постельное белье, которое должно стираться в этом доме. Но там сломалась стиральная машинка. Уборка закончена, $200 получены, наконец-то домой. А там пришли посылки, и еле успев все просмотреть, Собакин снова зовет гулять. Поэтому еще раза 3 выходим на прогулку в надежде, что он устанет и проснется завтра только в 9 утра.